Приветствую, уважаемые пациенты. Меня зовут Арустамян Ирина Григорьевна, я врач-отоларинголог медицинского центра 21 век. В нашей клинике имеется сомнологическая лаборатория, в которой мы производим диагностику нарушений сна, а также терапию этих расстройств, в том числе храпа. У нас имеется полный спектр исследования, начиная от полисонографии и до слип-эндоскопии. В зависимости от полученных результатов мы составляем индивидуальный план лечения для каждого пациента. Однако существуют рекомендации, которые будут полезны для всех пациентов, для большинства пациентов, например, соблюдение гигиены сна или выполнение гимнастики для мышц глотки и языка. В связи с этим я вам покажу несколько упражнений, которые помогут повысить тонус мышц глотки и языка для того, чтобы снизить вибрацию мягких тканей в этой области и, соответственно, поможет избавить вас от храпа. Более того, укрепление тонуса в этой области позволяет избегать сужения мышц, сужения мягких тканей глотки и языка вплоть до полной обструкции, которая может, в свою очередь, привести к остановкам дыхания во сне. А это уже приводит к недостатку кислорода и таким последствиям, как инфаркты, инсульты, снижение потенции и прочие неприятности. Для начала я буду вкратце описывать технику выполнения упражнения, а потом Илья будет нам ее наглядно демонстрировать. Вам необходимо будет выбрать несколько упражнений, 4-5, и выполнять их утром и вечером, или хотя бы один раз в сутки, по 15-20 раз, для того, чтобы вы достигли хорошего эффекта. Его можно будет наблюдать уже примерно через месяц, причем не только в уменьшении храпа, но и также в улучшении овала лица, он будет более подтянутый. Такой вот приятный бонус. Итак, начнем. Итак, первое упражнение будет достаточно простым для разминочки. Надо всего лишь открывать и закрывать рот. Но, конечно, есть нюанс. Вам нужно будет сложить ручки следующим образом и оказывать давление на подбородок снизу, чтобы у нас возникало сопротивление при открывании рта. Итак, следующее упражнение заключается в том, что мы двигаем подбородком вперед-назад, тоже совершая усилия при этом. И чтобы его контролировать, нужно указательный пальчик поставить на подбородок. Третье упражнение весьма забавное. Вам нужно будет высунуть язык сильно вперед и вниз, как будто бы вы дразнитесь. Так задержаться на 5 секунд. Затем мы поднимаем язык к кончику носа. Для самых продвинутых можно запрокинуть голову назад и высунуть язык вертикально вверх. Четвертое упражнение также выполняется языком. Им нужно будет вращать по часовой стрелке и обратно в пространстве между губами и зубами. Рот при этом должен быть закрыт. Также можно языком давить изнутри на щеки и контролировать усилия при помощи руки, которая будет с внешней стороны оказывать сопротивление. Следующее упражнение заключается в том, что мы языком, кончиком языка проводим по небу от верхних передних зубов назад, как бы подкручивая его, и потом обратно. Это упражнение будет не очень хорошо видно на нашей модели, поэтому прошу обратить внимание на анимацию.
Седьмое упражнение заключается в том, что мы подкручиваем кончик языка к дну полости рта, то есть опускаем его вниз и стараемся открыть рот настолько широко, насколько это возможно. Желательно задержаться секунд на 5. Следующее упражнение заключается в том, что мы поднимаем язык к небу и стараемся его туда как бы приклеить. При этом мы открываем и закрываем рот несколько раз. Девятое упражнение заключается в том, что мы надуваем щеки и давим пальчиками с двух сторон, стараясь удержать это положение хотя бы секунд 5. Замыкает десятку упражнения, которое заключается в том, что вы произносите гласные звуки А, О, У, И. При этом вам нужно максимально напрягать мимическую мускулатуру. И вообще хочу по секрету рассказать, что пение очень помогает тренировать мышцы глотки и языка, поэтому у вас теперь есть оправдание для ваших концертов в душе, так как лучше слушать их, чем ваш храп. А, О, У, И. Для следующих упражнений нам понадобится небольшой реквизит. Вы можете взять деревянный шпатель или карандаш, или палочку для суши, как у нас. Ее необходимо будет зажать между зубами, плотно смыкать их секунд 5. И, соответственно, нужно будет повторить упражнение около 15 раз. Теперь возьмем ложку, ее нужно будет зажать между губами. Прошу обратить внимание, что именно зажимаем предмет губами, а не зубами, чтобы не повредить их. И смысл заключается в том, что мы должны удержать ложку, зажатую между губ, параллельно полу. Если вы натренированный профи, вы можете взять ложку побольше или положить в нее что-нибудь для утяжеления. Тринадцатое упражнение называется рыбка. Для его выполнения вам нужно податься грудью немножко вперед, голову слегка запрокинуть назад, чтобы вы почувствовали натяжение в передней поверхности шеи. Затем вы просто открываете и закрываете рот, пытаясь нижней губой прикрыть верхнюю. После нескольких повторений можно повернуть голову на 45 градусов направо, сделать то же самое и налево. И в конце немножко поулыбаемся. 14 упражнение заключается в том, что мы улыбаемся сначала правой половиной рта, потом левой. Так поочередно несколько раз. Также для укрепления мышц глотки языка рекомендуется полоскать рот водой с интенсивным бурлением. Попробуйте, это несложно, в течение 1-2 минут. Надеюсь, информация была для вас полезной. Еще раз повторюсь, выполняем упражнения 1-2 раза в день. Очень удобно совмещать их с чисткой зубов, например. И помните, что от регулярности зависит ваш успех. Через месяц можно поменять некоторые упражнения для того, чтобы мышцы не привыкали к одинаковой нагрузке и прокачивались во всех направлениях. Будьте здоровы, дорогие наши пациенты. Если у вас будут какие-то проблемы и вопросы, добро пожаловать в 21 век.